Привет. Привет. Я Тима, это моя игрушка. Давай ее посмотрим. А что это за игрушка? Пираты. Пираты? Только пираты там? Нет, там и корабли. Кто еще? Корабли их? Да, и все А я смотрю, там второй корабль. Это чей? военных. Во- И все там есть военные. Ну давай тогда распакуем и посмотрим на них поближе, да? Да. Давай. Сейчас успокоим. Держи. Эти солдатики, эти вот они двигаются. Они все прикреплены, да? Да, наверное. Папа, давай это. поможешь? Помогу. Ну вот, наконец мы его разобрали. Пособрали? Да, вот у нас какая красивая получилась картина. Да. Рассказывай, что тут у тебя. Вот и есть самый главный военный сейчас найду его. А где он? Вон, наверное, под парусом на корабле. Это он? Это вот самый главный военный. Это военный, да? Да, самый Военный. главный. Капитан А это- Королевского флота. А это кто? самый главный пират. Пират? Капитан пиратского корабля, да? Да. А его солдатов нету пока. Они плавать плавают. Папа, увидел больше солдатов этих? Больше, папа? Ну ты расскажи еще, что там есть. Там еще есть масло и пальмы есть. Пальмочки? Да? Да. Пираты Карибского моря, пальмы должны быть обязательно, да? Да. Еще там есть пушка и бочка. И еще вот, да, вот. А эта пушка стреляет? Да. Ну давай попробуем выстрелить из нее. Залп! Ух, попал? Нет. Нет, ну давай еще раз тогда. Свои. Возьми, у тебя еще 2 ядра есть. Залп. Попал? Нет. Ну давай последний. Он не потонул. Не потонул, а должен потонуть. Да. Ну давай последний раз, прицель. Я попал, но он не потонул. Огонь! Бах! Потонул. Попал. Все, потонул. Да. А что вот эти 2 пирата на лодке делают? Они плывут, чтобы отыскать их остров пират. Ой, то есть свои хемные, они плывут. И вот натыкаются на остров. Это остров. Сейчас хватим его. Сначала вот это я вспомнюсь. Бать. А вот этот пилот остров, вот самый сильный из пилотов. А это он видит всегда берег. Настоящий. Бух. Бух. Сейчас я славлю его. Бах. Бах. О, как и пираты захватили замок, да? Да. Теперь куда они нападают? Туда. Ну, у них есть суперпланы, которые их не оставят. Ой. Ох. Мне неудобно так. Ага. Сейчас я бочку кину. Он взял ссылку там, в бочку. И она потонула на дверь. Их план не сработал. Одного они уничтожили, а второго нет. Он уезжает на шлюпке. На пилотке корабль. А уступаем. И пираты сбежали, да? От Королевского флота. Тебе понравилась игрушка? Да. Ну давай тогда прощаться со всеми. Пока.
пока, мальчики и девочки. Всем пока.